В закате решили выкатиться в лес. Выехали мы сегодня кто на чем? Валик, ты на чем? Я на чем? Что Слава починил, на том приехал. Рома, а ты на чем? На прайде. Слава, а ты на чем? Я на прайде только езжу. А сэра тебя устраивает? Асера больше, чем меня устраивает. Для моих потребностей. Да говно Асера. И для моих затрат. Аминь. Аминь. Особенно, когда покупаешь один стерик, либо десятирик. Кассету и цепь. И седло, кстати. Как я. Седло. А музыку тяжелую видео поставим обязательно. У меня уже давно велосипед Cannondale Cadex SE 2018 года. Приобрел я его практически как только они появились у нас в сети. Он долгое время стоял, ждал, покатывался я на нем редко. Пока была плохая погода. Там, я думаю, если открыть, то там 4 жабы сидят и квакают, пузыри надувают. Фотографию аиста распечатать и так, и все. Слава, расскажи о своих инновационных технологиях. Я вот, видишь, проводочку такую сделал, вытащил из алюминиевой фигни проводку фирменную. Ну и посадочное место под, бутылку, которая не открывается. Все. Мы наконец-то поставили трейловые бомки, которые там должны были быть с фабрики. В общем, посадочное место либо для резервной бутылки с водой, либо для ремкомплекта. А про седло что-нибудь расскажешь? Седло — это прототип, который сделан, в принципе, из седла, который идет в заводской комплектации. Но оно порвалось, и мы решили его доработать. Теперь это седло а-ля Фабрик. Как оно называется, я забыл. Я думаю, можно будет потом нарезкой просто вставить это седло вот так вот, чтобы оно ослепило всех. Очень удобно, аэродинамично, легкая. Я думаю, можно еще напильником круглым вот так пройтись. Рыбка. Ну, вы видели на всяких сайтах перфорированные такие седла. Да, 1 000 000 гривен, а тут мы получаем, в принципе, комплектарное замечательное седло, которое можем использовать либо с обшивкой заводской, либо без. Конец. Поедем в бункер. Насрем, а потом возьмем так, говно двумя пальцами. Вот так, хряк Вот Гитлера, так. вот что Гитлера называется. Доработка седла. Зайдете, ребята, по свободке на канал Фабрика. Там мужчины такую же фигню делают. Только с фабриками. Это я их научил. Внутри вот. Можно вот так вот. Я думаю, что вот здесь нужно так подрезать. Главное, чтобы оно не сломалось и не разрезалось. Как на явке. Ты такой, ой-ой-ой, я домой Я уже решил. не могу, я уже просто потекло.